Raccoon's Road. Здесь мемориал погибшим от схода лавины. Там 3 человека. Это было что-то, тропа, ну реально пощекотала нервы. Как настроение? Давай, чё? Бомби. И ты уже прячешься уже, что? В общем, я не знаю, защитники животных, наверное, будут нас пугать. Начался гром, пошел дождь. Если уж и начинать с чего-то этот фильм, то, пожалуй, стоит начать сначала, со свадьбы. Мы только что поженились. Я мог бы отвезти невесту по путевке в Турцию. В отель все включено, где мы могли бы спокойно отравиться икрой, устрицами и халявным шампанским. И, вернувшись домой, как и все, рассказывать, как было незабываемо в баре и бассейне отеля. Но вместо этого я решил ей устроить медовый месяц в своей стихии. Мы собрали моей жене экипировку и полетели в Болгарию. После краткого знакомства с Софией и дегустации балканской кухни, наш путь лежал на самую высокую точку Балканских гор. Я вез свою не имеющую опыта и неподготовленную жену в первый в ее жизни поход. Туда, где тропы теряются в облаках, где вместо Wi-Fi ветер, а вместо рум-сервис следы медведя на тропе. Где волки воют не от голода, а от разочарования в погоде, а ядовитые змеи прячутся под камнями, напоминая, что здесь ты гость, и природа диктует правила. Что могло пойти не так? Доброе утро. Собрали лагерь. Пьем кофе. Сходили позавтракали, чтобы не тратить газ. Омлетом, с кофе. В итоге хорошо, я договорился, чтобы нам набрали термос просто кипятка. И хозяин пока еще спал, там женщина набрала. То есть хозяин бы, скорее всего, и за это деньги взял. Я дал деньги, но... В общем, сейчас попьем кофе и нам куда-то туда, наверх подняться нужно. Ночью было достаточно холодно. Проснулся, Мария там тряслась, я ее накрыл своим дутиком. И сам оделся, потому что было так себе не очень тепло. И палатка была такая влажная, тут роса и конденсат еще мы там надышали вдвоем. Мария, как настроение? В общем, как-то так. Будем выдвигаться сейчас. Поднялись уже сколько-то от того озера. И здесь какая-то маленькая, лужа, на карте отмечена озером. Не знаю, по колено, наверное. Здесь мемориал погибшим от схода лавины. Там 3 человека, что ли, в 54 году. И нам туда подъем сразу резкий, крутой. За 10 минут 3 раза уже тормознули, просто на палке опирались, рюкзаки на спину, чуть-чуть переводили дух. За вчерашний день набрали километр высоты с 1200 до 2200. И сегодня опять идем вверх.
Ну вот, настолько поднялись от озера. Подъем, конечно, шикарный. Курумы, там эти камни навалены, но где-то по тропе ручей течет, вообще скользко. Ну, короче, так все. И вот на этом озере, я так понимаю, что можно было просто поставить палатки без проблем, бесплатно. И не заходить в эту харчму к этому хозяину и не есть тошниловки. Если идете как бы автономно и есть газ и палатка, то вообще не стоит туда даже заглядывать. Единственное, что да, туалет там и душ. Ну, смотрите. Душем мы так и не воспользовались. Да, ну, в общем, как-то так. Ну, вообще красиво. В общем, поднялись мы наконец-то по этой тропе. Это было что-то, тропа, ну, реально пощекотала нервы. Она идет серпантином и узенькая, и, ну, такой реально хороший наклон, что если падать, то, ну, там, если где за кусты не зацепишься, то как бы и... А в одном месте было, ну, вообще стрёмно. Она узкая, сантиметров 50, метра не было. И в этом месте идет сыпучая, она, ну, песчаная тропа. И вот под таким наклоном, что приходилось идти вот так, палки ну, в руки взяли, уже цепляясь за камни, и шли вот на это, и вот метров, не знаю, там 7-8 вот этот участок был такой, как бы, ну, реально. И там как раз вниз был такой хороший уже каюк. Ну, в общем, ну вот поднялись наверх, наверху очень холодный ветер, оделись. Пьем кофе, немножко отдыхаем и будем дальше идти. И... О. В общем, я не знаю, идем уже, наверное, час, а прошли километр и, наверное, 200 метров, потому что, ну, подъем очень крутой. Ну, посмотрим, что будет дальше. Как там? Приключения! Да, Мария? Приключения Вио. Да, ладно. Ну, тропа вот так. Практически не маркирована. И, ну, идти, конечно. Подъем уже забрал все силы, уже поднялись, не знаю насколько. Ну, и главное, хижина. Ну ладно, не буду пока вообще загадывать про хижину. Неизвестно. Потому что очень долго это все. Мы еще 2 километра не прошли. Поднялись уже на бешеное. Ну, мы не идем, мы по факту лезем. Как бы карабкаемся. И ну так. Долго. Кубическая сила. Поднялись мы наконец-то на какой-то перевал. Это было что-то. Вообще дичь. Это было великолепно.
Мария говорит, что великолепно. Либо я стар становлюсь для этого, либо Мария приукрашивает. молода и приукрашивает. В общем, так все. Мария молода и полна сил. Молода и полна сил, говорит. Говори это в фильме, чтобы скажет старуха какая-то. Не, не старуха. Молода и полна сил. И выносливая. И выносливая, да, очень. Ну, я становлюсь, ну так не соврать, не знаю. 50 шагов, все, ну, там, ну тупо это не шаги даже, это ты лезешь. 50 шагов, все, я становлюсь, опираюсь на палки, рюкзак закидываю на спину, перевожу дыхание. Смотрю, Мария такая, ну, живчик, блин. Вообще, круто. Я же ведьма. Ведьма? Рыжая. Ну ладно. Поймали немножко связь. Ну, у меня практически нету, у Марии есть. Пишет родным, потому что не получалось выйти на связь все эти дни. Какая-то интересная штука, непонятная. О, с отверстием. Не знаю, для чего это. Даже не представляю. Ну, там что-то камешки какие-то наложены. Ну, в общем, ладно. Поднялись на какой-то перевальчик. Идем дальше. Идем, можно сказать, траверсом по, ну, по вершинам. Я не знаю, что это за вершины, но... И вот внизу озеро достаточно красивое, и там люди, ну, я не могу настолько приблизить, и видно, что люди отдыхают на озере. Такое место достаточно труднодоступное на самом деле. И вот где-то там Мусала, самая высокая точка Болгарии и вообще всех Балканских гор. Названа, по-моему, с турецкого как гора Аллаха или что-то такое, или мыс Аллаха, ну, гора, ну, что-то такое, в общем. Красивое, конечно, место. Такой резкий обрыв. И, ну, дорога вообще не дает расслабиться. Как бы тропки такие моментами, да, смотришь, как там в Крыму на табличках написано «падать высоко». Ну, вот как бы высоко. Но красиво. Очень красиво. Ну, GoPro, конечно, не передаст то качество, что я вижу вживую, но это просто дико круто. Пока еще нет, но не успел. Ну, Мария тут рассказывала этот самый краткий экскурс про навозных мух. Вот. Потому что, да, тут по этим тропам ходят, ну, ведут коней, видимо, с поклажей, с продуктами от хижины до хижины. И навоза много, и мух как бы
много. Ну, бедные кони. Я видел видео про ослов в Непале, которые тащат эти тюки. Ну, это, конечно, бедные ослы. Ну и тут бедные кони. Остановились на спуске между двух небольших вершин. Ну, как, небольших между... Ну, спуск. Чё, как это вообще сказать-то? Остановились на спуске двух вершин. Не, отставить. Остановились на спуске между двумя вершинами. И чуть отдыхаем. Мария хотела позагорать, потом передумала, я смотрю. Ветер. И надо зарядить чуть-чуть телефон, зарядить немножко часы. И потому что все ест батарейку. Запустил дрон чуть-чуть, хотел запустить побольше, но сильный ветер. И вообще я мечтал, что очень много будет съемок дроном, но это тупо не получается, потому что, во-первых, ветра постоянные, и его уносит. Он тупо не выдерживает такого ветра. И то, что он в сумке, мне его все время доставать. Ну, как-то так что-то будет, и ладно. В общем, я не знаю, защитники животных, наверное, будут нас ругать. Но вот там паслось большое стадо коров. И я сразу вспомнил фильмы про Дикий Запад, там, где с одного ранчо на другое воровали там этих бизонов. В общем, я думаю, кадр красивый, надо запустить дрон. И пока мы пришли, тут начали раскладываться, начал распаковывать рюкзак, доставать дрон. И они начали все идти постепенно к нам. Мария я там ковыряюсь, дрон подключаю, Мария постепенно. Саша, они все ближе, ближе, Саша, они все ближе, ближе. Ну, в итоге запустил дрон, подлетел почти к коровам. И думаю, ладно, надо его возвращать, там какой-то кадр снял. Надо его возвращать, чтобы он не упал у них там на пастбище. Иначе потом как я достану, они тупо не дадут мне там. И начал развернул, в общем, его и включил скорость, чтобы уже лететь сюда. И звук дрона их испугал, и они таким галопом помчались в гору. И я не знаю, возможно, мы уже на чужую территорию их отправили. Ну, как есть. Подписывайтесь на наш каналчик. Подписывайтесь на наш каналчик, ставьте лайки, да. И колокольчик. И колокольчик не забудьте. Он Мария, у меня главный пиар-менеджер. Остановились на небольшой привал. Видели горных коз. Запустил дрона, хотел успеть, но нет, они испугались звука, убежали. Но
Теперь пришли кони дикие. Кобыла с жеребенком, и там за кустами идет папаша, жеребец. Ну, не знаю, будет видно, не будет видно. Не знаю, насколько их видно, но вот они. Да, и вон. Один жеребец, ну, меня увидел, повернулся, постоял, посмотрел и пошел дальше пить. Вот сейчас стоит как раз. Ну, в общем, поднялись на такое место и понимаем, что дальше маршрут у нас идет по опять траверсу хребтов, и где-то там, за той возвышенностью, за той горой, будет наша стоянка. И уже 4 часа, и опять подъем, ну, нас утренний подъем реально выбил из сил. И вот, либо стать лагерем здесь, пока есть хорошее место, потому что наверх, если поднимемся, то все, уже надо будет идти только вперед. И главное, чтобы не застать темноту в дороге, потому что это будет все. Ну вот. В общем, да, не стал я рисковать. Стали лагерем, потому что, ну, реально, я ушатался, и столько часов идти, неизвестно еще каких, я посмотрел там маршрут. Ну, и если до темна не успеть, то все, там на перевале, ну, там уже не станешь нигде с палаткой. Поэтому не стал я рисковать, нами остановились здесь. И только остановились, поставил палатку, и начал капать дождь. Ну, правда, уже покапал и перестал. Но в прошлый раз все тоже так начиналось. Ну, место достаточно неплохое. Как бы небольшая такая ложбинка, может, не будет задувать. Вот. Там вот кони все пасутся еще. Да, Мария? Да, Александр. Ну, зато сегодня мы хотя бы отдохнем спокойно. И завтра без подъема жесткого. Просто проснемся без будильников. И дойдем до Гринчар, даст Бог. А там уже, вот там уже видно будет. Лохматые у тебя там будут в телевизоре. Пофиг, это ж поход. Нафиг мне что в машине есть? У меня есть сейчас такие оранжевые, которые у меня к колышку привязаны. Ну извините. Ну вот. Сели кушать. Мария, ты уже готова кушать? Но еще у меня еще готовится повар. Мария заварила себе Пасту с грибами и курицей. да, сублиматы. А я себе кашку геркулесовую со всякими там бананами, что-то там еще. 3 пакетика сразу. Очень кашки захотелось. Ну, потому что сублиматы мне эти вообще что-то не очень пошли. Как бы. Вот, наслаждаемся. Сегодня будем отдыхать. Воды мало было. А ты камеру собираешься выключать? Не. Мы будем есть под камерой. Тебе там еще мешать. Я уже помешала. Воды было мало. Ну ладно, все равно вкусно. За сегодняшний день не встретили вообще ни одного человека. То есть получается маршрут, выходишь на маршрут, ни одного человека не встречаешь ни в одну сторону. Ты встречаешь людей только в этих приютах или на турбазах. Они приезжают туда,
ну, какие-то места, где удобно, видимо, дойти до от транспорта. И потом ходят радиалки там туда-сюда и возвращаются на базу. Ну вот встретили мы вчера там одну компанию, которая шли этот маршрут только с другой стороны. А так вот вообще никого. Места дикие, красивые. Запись выключаю, Марика есть хочет. Мария есть хочет. В общем, не зря остановились. Начался гром и пошел дождь. И вот в этот момент мы были бы наверху. Опять. Ну и слава богу, что не хватило у меня сил уже на этот подъем. Снимай без меня. Скажи, я ужин готовлю. Мария ужин готовит. Ну, в общем, периодически прячемся от дождя и грозы в палатке. Периодически вылезаем, то есть светит солнце. И, ну, погода непонятная, прогноз посмотреть тоже невозможно, потому что сети нету. Как есть, намазали ноги, спины мазями. Ну, вот. А вокруг палатки посыпал этим горчичным порошком. Ну, потому что змей вообще здесь в горах много. И гадюки как бы очень много. Ну, там такой ветер, что я думаю, что уже, наверное, все сдуло. Вот. Будем отдыхать. Что-то там поделаем еще и спать. Потом, может быть, еще сниму что-то. Главное, чтобы не сдуло палатку. Потому что моментами так колбасит ее. Я выхожу периодически, подтягиваю растяжки. Вроде легли, ну, поставил палатку в таком небольшом ямке, но все равно тут с гор задувает, так что будем смотреть. Главное не оказаться где-нибудь в кустах там с этой палаткой ночью под дождем. Ну доставай, что? Бомби. Ну что ты уже прячешься уже, все. На. Я первый раз ночую в палатке на высоте 2500 в горах. И, ну, так подумать, а чем бы человек мог заняться на такой высоте, там, в палатке, там, читать книгу, писать книгу, там, еще что-то. Мы едим сухой ролтон с Марией. Ну это же классно. Романтика. Приключения. Лежали, разговаривали. А что это началось-то? Начали думать, что с утра, что с утра есть. И потому что я не знаю, сколько газа осталось. Я говорю, ну в идеальном варианте нам хватит на термос кофе и на кашу. А если нет, то, говорю, отруби в рот засыпем, водичкой зальем и пойдем. Он говорит, есть же ролтон сухой погрызть. Ну вот, в итоге ролтон сухой. Как чипсики. Грызем сейчас. Занимаемся тем, чем заниматься не советуют. Уже сюда на пригорок начал подниматься. И я долго сидел возле палатки, ждал, когда он уже подойдет настолько близко к палатке. Но нет, потом развернулся и ушел. И будем двигаться по хребтам. Вот, наверное, это они. Поднялись примерно на ту высоту, с которой вчера спустились. И все, и мы попали еще. Нас там угощали тортком и там первый сырный с дня рождения. Да. Вот там тип Непала, самая высокая.
перекрестке пробка.